своем канале Пламя. Спасибо, что смотрите мои видео. Представляю вам французский камин Версаль. Неупорный кирпич выступает вовнутрь топки. Это сделано для того, чтобы сберечь облицовочный кирпич от перегрева. То есть инфракрасное тепло проходит как бы мимо кладки. Камин имеет приточные каналы, выходит с левой стороны между неупорным и облицовочным кирпичом, и также с арки, между аркой облицовочного маркинского кирпича и огнеупорного тоже имеется воздушная прослойка, тоже выходит воздух. Камин еще не совсем закончен, мне осталось выровнять полочку, вот заложить здесь, и фасадную часть, тумбу сделать. Все здесь будет заложено минеральной ватой, базальтовыми листами, для того, чтобы полочка тоже не нагревалась. Полочка будет перекрыта деревянной дубовой доской. Хочу выразить сердечную благодарность заказчице. Заказчицу зовут Вера Дмитриевна. Вера музыкант по образованию, поет шикарные песни. В общем, этот дом именно стимулировал меня к тому, чтобы я начал заниматься каминами и мангалами. Я с чего начал, да, к тому вот и пришел. То есть это, можно сказать, исток мой. Вы находитесь здесь, где было зарождено в моем мозгу, да, чтобы почему бы не перейти на такой уровень, ну, именно печного дела, да, или каминного. Вера, сердечно вам спасибо. Очень душевный, приятный человек. Наконец-то она скоро перейдет в этот дом и будет жить и радоваться теплу огня. Я вас вспоминаю добрым словом, вы меня вспоминаете добрым словом. Гори огонь, как Прометей, гори огонь, как Прометей, и для людей ты не жалей огня души своей. Гори огонь, как Прометей, гори огонь, как Прометей, и для людей ты не жалей огня души своей. Меня зовут Вера Дмитриевна. Я нахожусь у себя дома, а возле меня камин. Камин – это моя мечта. Мечта построить дом, и чтобы в доме был камин. Камин готов, но работы отделочные еще не закончены. Я надеюсь, что в скором времени отделочные работы закончатся. И я буду жить в этом доме и наслаждаться своим камином. Холодными зимними вечерами я буду сидеть возле камина, греться и заниматься своим любимым делом. Мое любимое дело – рукоделие. Я люблю вышивать картины. А камин этот имеет свое название. Ему дал мой мастер Олег, и назвал этот камин Версаль. От исходного слова имени Вера. Он светлый, он красивый, он удивительный камин. Я думаю, что будет очень замечательно мне возле этого красивого камина зимними вечерами. Вот, друзья, дом, который я построил 6 лет назад. Вы видите, как сохранился маркинский кирпич. Все в таком первозданном виде, какой был, такой и остался. В общем, как я говорил, Маркинский кирпичный завод сейчас поменял оборудование на новое. Теперь их кирпичи получаются с улучшенной геометрией. То есть раньше, видите, какие кирпичи они делали. Немножко они были так кривоваты. Сейчас вы можете посмотреть мангал Белореченский. Белореченский уже выполнен из нового кирпича белоснежного цвета. Ну, что я хочу сказать, что кирпич, хоть ему уже и несколько лет, он вообще не подвержен ультрафиолетовому излучению, очень хорошо держит влажность, морозы, жару. Теперь из подвала дует напор воздуха. Первый ряд готов.
Показываю конструкцию приточки. Зафиксировано здесь, в кирпичной кладке будет посередине. У меня просто трубки не было такой вот по всей длине, чтобы фиксацию четко сделать. Здесь, значит, у меня стоит упор, чтобы задвижка дальше не врезалась в раствор там или еще куда-то, а будет упираться в эту арматуру, ну, штырек такой. Когда откроется, упираться будет в этот упор. Здесь у меня зажато, и здесь кирпич тоже лежит сверху от этой пластины. Теперь я сверху просто это перекрываю. Лист заборного профиля, ну, от забора, да, профнастил, так называемый. И вот получается здесь канал, и здесь канал. Трубка мешать не будет, воздух будет достаточно свободно циркулировать, то есть проходить по этому каналу. Поэтому теперь сюда я просто вот так перекрываю, тычком пройду один ряд и тычком с этой стороны. Приточка перекрыта. Теперь начинаю формировать вертикальные каналы справа и слева. Перед тем, как начинать ложить карниз, мне надо его, вот я разложил на сухую без раствора. Теперь мне все это надо разметить и просчитать, продумать, как сделать вот этот угол. То есть по диагонали вот так срезать. Или может кирпич вот так поставить, а к нему эти кирпичи будут подходить. Сейчас буду соображать, как это сделать. Вот карниз готов. Теперь осталось поднять еще ряд внутри, и можно выкладывать огнеупорным кирпичом дно, ну и также размечать уже сам внешний контур камина. Основание для дна камина готово. Здесь вы видите, я сделал зазор такой, чтобы дно при расширении не упиралось в облицовку. И теперь огнеупорным кирпичом, когда выложу, тоже нижний ряд огнеупорного кирпича будет таким зазором от тычкового вот этого ряда, от карниза. Сейчас мне надо все разложить, рассчитать каналы приточные, чтобы сохранились. Ну вот, дно шамотное выложил. Теперь размечаю боковые стенки. Левую, правую. Ну и также будет скос такой. Скос выходит на сантиметр выше облицовочного кирпича. Это с такой целью, чтобы инфракрасное тепло не прогревало сильно облицовочный кирпич. Рассказываю, как рассчитать высоту зуба. Ну и вообще, как это делается. Значит, раскладывается высота портала максимальная. То есть здесь у меня будет вверх арки. Значит, арка начнется отсюда и выйдет на вот эту высоту. То есть здесь вот будет самая высокая точка. Вот она у меня здесь, отметку я дал. Это высокая точка арки. То есть, понятно, вот так вот будет полуарка. От нее 10 сантиметров я вот поднял. Это будет перелом зуба. Эта отметка будет переломом зуба. То есть потом тычок проходит и пошел второй зуб. Ну, какой он тут получится, маленький, не маленький, это уже дело техники. Значит, теперь что мне надо? На вот эту высоту еще один кирпич положить. Вот, допустим, это вот высота. Здесь уже на эту высоту будет тычок проходить, ну, вторая часть зуба. Теперь от этой высоты, вот, я от задней стенки камина отмечаю 25 сантиметров. И вот у меня где-то вот эта вот точка, вот, от нее вниз провожу вот так линию по вот этим кирпичам. Получается левая сторона, вот, и также правая. То есть понятно, вот у меня вот эта прямая точка выходит сюда, на эту высоту. И 25 сантиметров от нее, ну, эту досочку можно сюда поставить, отметить, поставить еще одну направляющую.
Ну вот, грубо говоря, вот так это будет выглядеть. Раз. И провожу по вот этой направляющей, по кирпичам линию. Одну и вторую на правой стенке. Отрезаю все кирпичи, и можно будет выкладывать зуб. То есть зуб будет уже непосредственно опираться на вот эту стенку и на правую стенку. То есть и поворот первого ряда тоже он повернется именно на ту площадь, чтобы совпала площадь опирания вот этой плоскости и горизонтальной плоскости. То есть мне надо будет кирпич вот так подвернуть и срезать вот здесь кусочек, чтобы кирпич стал вот в такую плоскость. Ну, вот так. Все, уже два ряда сформировано. Наклон зуба уже задан. Первый ряд спилен, вот второй, третий. Ну, а дальше там уже по ходу дела буду делать. Значит, следующий этап. Начинаю раскладывать облицовку. Размечать столбы, выступы все, оси, симметрии отбивать. Вышел я на заданную высоту. Значит, здесь у меня перелом зуба будет. Сейчас я пройду здесь тычком этот ряд. Вот. Сзади заложу тоже кирпичом, чтобы опора какая-то была. Что сечение дымохода здесь пол кирпича. Ну или как говорится, да, кирпич один. 25 на 12 отверстия. Вот задвижка вот такая. Андрей сделал поворотно. Дешевле и проще самому сделать задвижку, чем покупать ее в магазине. Единственное, ручку потом прикрутить сюда красиво. Вот такая ракета получается. Тяга появилась. Приточный канал с правой стороны, с самого низа выходит вверх, здесь поворачивает и будет сюда выходить. И также с левой стороны. То есть этот приточный канал, воздух, который будет поступать в камин, он также будет и охлаждать облицовочный кирпич. То есть здесь я уже не ставлю базальтовый лист, с правой стороны тоже. Ну, в общем, вот такая вот технология. Также воздух будет проходить между аркой шамотного кирпича и аркой облицовочного кирпича. Здесь уже зуб сформирован, полностью заложены с левой стороны и с правой стороны кирпичи. Теперь мне к ним просто подходить, обрезать на то расстояние, которое необходимо. Ну и арка здесь будет подниматься на вот эту высоту.
арка установлена. И перемычка стянулась вообще капитально, как струна натянута. Вообще очень жестко держится конструкция. Но когда застынет, раствор вообще будет как железобетон. А воздух, который будет поступать через воздушные каналы приточные, будет частично охлаждать болты стяжки. Хотя я думаю, оно не будет так нагреваться, чтобы аж поплавились эти болты или там нагрелись так, чтобы аж все порвало там. Ну, расширения, я думаю, здесь уже никакого не будет. Подхожу я к кульминационному моменту. Значит, здесь вот эти два крайних кирпича, которые я срезаю. Дальше уже пойдет кладка слева и справа вертикально вверх. Вот эти кирпичи еще будут продолжать подниматься до самого конца, пока не закроется полностью вот это вот отверстие. Здесь будет вверх, а здесь будет вот так уходить, и все это будет срезаться, спиливаться. Значит, подгоняться вот таким вот способом. Технология не меняется. Все зарезается, запиливается. И вот эти кирпичи будут вот так срезаться, пока не выйдут до вот этой крайней точки. В проектах то же самое, все один к одному, по рядовках. Друзья, вот я перекрыл камин огнеупорным кирпичом. Все вот так вот у меня подошло. Закрыл я полностью проем. Готов, в принципе, камин. Осталось только облицевать его. Ну и по традиции тест-драйв. Посмотрим, как работает тяга. Тяга в камине — это самое важное, самое основное. Вот, в принципе, видно, как все гудит. В общем, так работает камин. Вот сейчас огонь прогорит. Посмотрим, как будет себя вести дым. В общем, если вы соблюдаете все правила аэродинамики, то камин будет работать как положено. И теперь перекрываю арку и выкладываю облицовку. Подготовил опалубку
И теперь у меня, значит, здесь клинушек будет. Но сейчас я должен сюда вырезать пяточку. Ну, так называемая, да, опорная часть арки, пятка называется. То есть снимаю вот этот размер и вверху тоже размер снимаю. И отрезаю под углом, ну, с учетом шва для раствора. Значит, теперь смотрите, как я срезаю вот эти треугольники, да, ну, чтобы у меня швы были вертикальные, красивые, ровные. Швы заметнее, что они клином идут, ежели, ну, или если сравнивать с кирпичами, то кирпичи меньше заметно, что они клиновидной формы. Значит, как я делаю? Я с правой стороны отмечаю правую сторону кирпичей, сколько отрезать до середины. А с левой стороны я отмечаю левую сторону у кирпичей, сколько надо отрезать. И таким образом у меня получается клинушки не с двух сторон, но я срезаю кирпичи, а только с одной стороны. Ну, допустим, к примеру, вот как сейчас стоит кирпич, видите, вот это расстояние. То есть изобретать ничего не надо, но оно выровняется, там видно, да, что кирпич болтается. Ну, неважно. В общем, вот это расстояние, которое наверху у вас, вы должны перенести на низ, вот сюда вот. Даже, в принципе, на глаз можно, не обязательно. И вот такую вот рисочку поставить, нарисовать. Вот это все надо срезать. Желательно вот этот край оставить целым, то есть так резать болгаркой, чтобы вот этот кончик оставался целым. И так вот эти все кирпичи с левой стороны арки, с левой стороны кирпичи подрезаются. В принципе, они примерно одинаковые выходят. Также с правой стороны первый кирпич остается целым. Ну, значит, здесь вот так, здесь вот так. Ну, я, конечно, так на глаз все это делаю. Ну, примерно вы поняли, да? И таким образом они сюда немножко сдвинутся и в левую сторону немножко сдвинется. И здесь расширится расстояние, может быть, даже целый кирпич и влезет. Ну, или же мы последние 3 кирпича должны разрезать так, чтобы они примерно одинаковые были, чтобы не бросалось в глаза. Вот такое не надо делать, это некрасиво будет. Значит, заказчик у меня попросила, чтобы не было никакой короны здесь, такой строгий стиль, только просто арка будет, полуарка, и все. И потом карнизы, без всякой короны. Вот, арку перекрыл лицевой кладкой, маркинский кирпич. Здесь видите, какой зазор получился. Рассчитываю, что сюда тоже будет заходить воздух через приточные каналы. Будет сюда выходить, тем самым тоже охлаждая, как вентилятор, наружную кладку. Но если не будет тянуть сюда воздух через арку, через эту, то я базальтовым листом заткну, все засуну сюда и замажу белым швом. Ну, вообще рассчитываю, что через вентиляционные каналы будет воздух высасывать из подвала и в камин, в саму топку. В любом случае приточка есть в этом камине. Пламя горит стабильно. То есть такого какого-то ощущения, что сквозняк или еще что-то нету при наличии открытой двери. Следующий этап: закладываю арку, поднимаю столбики, делаю карниз и облицовываю вот эту тумбу. Вот что получилось.
Предпоследний ряд, еще ряд, карниз, и все, высота камина закончится. Здесь, как я уже говорил, минеральная вата, и выравниваю высоту и выкладываю тумбу такую. Внутри все пустоты, которые отделяют огнеупорный кирпич от облицовочного, я заполняю базальтовым листом техноникель или технониколь, кто как называет. Ну а сейчас я вообще полностью плиту положу по всей площади, допустим, где-то слоя 3, чтобы вообще исключить выход тепла наверх. 3 слоя минеральной ваты и сверху 2 ряда кирпичей на раствор простой. И здесь тоже будет отделено, вот эта огнеупорная часть тоже будет отделена одним слоем минеральной ваты. Вот это. Друзья, если вы хотите построить себе мангал и вам нужен чертеж, ну или мангал с печью под казан или камин, у меня очень много порядовок, пожалуйста, обращайтесь ко мне. Ну а я с вами прощаюсь. Кто не подписался, подписывайтесь, ставьте лайки, ставьте дизлайки. Всем удачи, пока.